Вітаю, друзі! Ви на каналі Паралельні Світи? Мене звати Анастасія Великоїван. На зв'язку з нами астролог Влад Рос Владе, Я вітаю вас, рада бачити. І хочу перш за все поговорити про ті складні часи, які ми маємо зараз в Україні. Останні дні були надзвичайно важкі Дніпро, Київ, влучання ворога. Коли нам тепер знову чекати обстріл ворога? Які міста України під прицілом? І чи можливо таке, що кожного дня. одне з міст страждатиме через россиян. Ну, к сожалению, действительно, такая тактика уже существует. Враг хочет стереть с лица земли, видимо, больше всего Киев на втором месте, Одесса, а третье место Харьков, а четвертое место Днепр, Днепропетровская область, Никопаль, Никополь, да, особенности, да, Херсон, конечно. Сумы, это очень важно для него тоже, чтобы все там боялись трепетать, трепещали там и так далее. Наверное, в большей степени эти города, ну, конечно, каждый раз будут задевать какие-то кемичуги, может быть, Полтава, может залетать даже в Житомир. Но в большей степени, наверное, везет в Западной Украине, потому что, видимо, в Москве хотят все-таки сначала так, разломать Украину, опять же, на западную и восточную часть. И мы уже видим, Швейцария есть такая страна, она говорит, кто живет в западных областях Украины, тот для тех уже значит, не действует возможность да, защиты а, украинцев от войны. А кто живет в восточных областях, ну, значит, мы предоставляем эту вам возможность. Даже в Швейцарии есть раздел Украины на запчасти. И, наверное, вот, вот этими устрашающими а, значит, дронами, шахедами, сейчас уже последние шахеды полетели с искусственным интеллектом, да, куда они наводятся, куда они должны бить, бомбить нас. А вот все это как бы и главная задача есть такое французское слово «нашугать» нас всех, вот, дорогие друзья. Но мы к этому должны быть готовы. И очень часто нужно сказать, что автомобильных катастроф все равно погибает гораздо больше украинцев, чем вот в вот этих налетов, лютых налетах этих шахедов, Но тем не менее, конечно, нас будет устрашать в ближайшее время наш враг. Тем более, особенно вот сейчас есть такой аспект «Сатурна» к Юпитеру, это жесткая квадратура, а, значит, и Марс расходится с Ураном, это все связано с небес, с небесами, с самолетами, которые могут там и падать, и шахеды, и все, что там летит сверху. Не случайно вот сейчас а, Дональд Трамп раздолбал полностью, значит, а, самолетов и вертолетов а, а, иранскую ядерную программу. Вот, поэтому берегите себя и в отличие от зимы там или весны и слышите какие-то начала тревог, ну нужно отправляться, значит, в бомбоубежище в метро, ну, чтобы вас точно не достали. А Киев и Одесса, наверное, это самые два города, которые сейчас будут больше всего изнемогать. Какие даты для украинцев я наиболее беспочтными? А, ну самое главное вот ближайшие дни, то есть на ближайшую неделю, пока у нас не будет следующей передачи, у нас есть, значит, так, такие неблагоприятные дни, как значит, здесь получается 30 июня, 1 июля. Угу. Это самый неблагоприятный период, да. А также у нас в ночь с пятницы на субботу 27 и 28 число тоже неблагоприятные и будут как бы избирательно выбираться города, куда вот все это может лететь. И, конечно же, самый опасный период, например, для Киева – это начало июля, а для Одесса, наверное, вот как раз пятница, суббота, 27-28 числа. Зрозуміло вас. Ви вже торкнулися теми дронів раніше, і от саме зараз є проблема у нас. Росіяни нащупали наше слабке місце. І через те, що їхні дрони почали літати досить високо, ми не можемо на жаль їх збивати. Проте чи ми знайдемо вихід з цієї ситуації, і чи зможемо ми їх е е видаляти, так би мовити, з нашого неба? А, ну, є дуже хороше рішення. Це старі самоліти 40-х років. Мистер, Мистер Шмидт или как они там назывались, в очень, я не могу все сбивать. Главное, чтобы мы их потом не сбивали, потому что можно своих тоже сбивать. Mm -hmm. конечно, тоже. А поэтому я думаю, что нужно просто набрать людей летчиков тех же западных стран, чтобы и платить им хорошие деньги за то, чтобы они летали, и сбивали с высоты эти все шахеды. Ну и, конечно же, могу вам сказать, что значит. Эпоха дронов в Шахедов закончится где-то через год-два, а когда за копейки созданное лазерное оружие будет просто сбивать уничтожать все дроны. Поэтому кто думает, что будущее за дронами, от меня, дорогие друзья, прогноз. Через 2-3 года дроны просто уйдут в пустоту. Да? Точно так же, как сейчас. Танки превратились в лошадей, да. <свят> а, то есть они не способны какие-то важные задачи выполнять, выполнять на фронте, они сразу будут уничтожены дронами, а скоро и будут все дроны копеечным лазером, да, вот сейчас британцы его производят, ну, по крайней мере, разрабатывают эту технологию, все дроны будут в момент уничтожены лазерным оружием. А поэтому вот, в ближайшее время они, конечно, нас еще будут тревожить, но мир не стоит, техника быстро... На месте, да, техника очень быстро, быстро все развивается, поэтому я думаю, что хай-тек технологии в ближайшее время, там в том числе искусственный интеллект, будет полностью уничтожать все эти дроны. Да. А, ну и я думаю, сейчас а, искусственный интеллект сделает такие большие рои наших дронов, которые просто уничтожат все шахеды Это разрабатывается в ближайшие пол, полгода, это должно быть внедрено уже... Да. Ну, а стама по тому лазари Ми дуже чекаємо цього. Звісно, друзі нагадує, що на збройні сили України треба донатити, тому що наші хлопці і дівчата роблять все, аби ми були з вами в безпеці. Саме зараз щоденна статистичка говорить про те, що росіяни запускають по Україні за один раз 300 400 дронів. Чи можливо, що вони дійдуть до позначки в 600 800 БПЛА за один обстріл? Нет, дорогие друзья, всех вас хочу обрадовать, потому что теперь не все детали и запчасти, которые раньше поставлялись из Ирана, будут доходить. Сейчас у них некая такая голодовка будет дронов, да, там практически все 60-70% всех запчастей идет из Китая, но некоторые основные шли из Ирана, сейчас все они уничтожены, они воспроизводились на иранских заводах, Израиль их уничтожил. Поэтому ждем ближайшие 2-3 месяца не нагнетание ситуация, а снижение. Я бы так сказал даже дроновые, какой-то голодовки, да. Угу. Потому, наверное, видите, они теперь не каждую ночь запускают по 300, по 400 дронов, а иногда 50. Потом проходит ночь, уже 200-300. Видимо, голодовка уже где-то да, запчастей заранее уже началась. Она не критичная для них, да. Они там сделали завод сейчас в Северной Корее, который запустится через год. Но, в принципе, в ближайшее время нам нужно на все это реагировать, потому что через год, конечно, когда корейцы запустят эти значит, заводы, это будет ужас, ужасом, если мы что-то не, не предпримем, да, в том числе лазер, лазер против дронов или искусственный интеллект. Но в ближайшее время могу вам сказать, что столько, сколько сейчас летало, не будет у них возможностей. На 2-3 месяца, вот наоборот, я вижу, будет снижение. Скажите, будь ласка, Влада, че будет Россия застосовывать эту самый Орешник по украинским местам, че в неї в планах такая, че здесь сняться вони? видите, харарная астрология, вот харар, да, говорит о том, что человек с двумя дротиками, значит, импульсивность, энтузиазм, и вы можете заказывать у меня и натальные карты, годовые соляры. Вайбер, Ватсап, вам помощи, плюс 38, 63, 524. 63,24. И вот харар, харарная карта говорит о том, что ну, это самое, не ожидается у них ничего такого, чтобы как бы смущало нас в конечном итоге. Вот. Поэтому я думаю, опасности в этом плане нет. Угу. Добре, а тоді йдемо до, так би мовити, політичної історії, тому що всі ми бачимо, як останніми днями Трамп розіграв просто карколомну історію на Близькому Сході і буквально закінчив війну Ірана та Ізраїлю. Звісно, що це в лапках говорю. Він також заявив, що його номінували на Нобелівську премію. М -м що відбувається насправді в цьому трикутнику Іран і Ізраїль та Америка, і як далі буде розгортатися конфлікт між цими трьома країнами, чи не буде, навпаки розгортатися? Ой, там вообще изначально весь договорняк был в том, что значит, Трампу позволили ударить по этой горе, где там производится обогащение ядерного ну, ядерного оружия да, Ирана, только по одной причине, что не должен быть уничтожен ХМНІ, да? То есть Ізраїль хотів его уничтожить, но там засел в бункере. Говорят, что даже э, на данный момент он вообще находится в Российской Федерации, в Москве типа. А, вот, э, и как бы за это у Иран как бы ударил бы по, значит, э, по земле значит, Катара, там, где американские базы, при этом заранее все американцы должны были эвакуироваться. В общем, там договорняк изначальный и, и последовательный. Поэтому мне кажется, изначально Иран знал, что Дональд Трамп ударит, куда ударил? Видите, никто ж не погиб на этих полигонах, куда ударил Дональд Трамп самолетами би 2 да? Ну, видите, никто там не пострадал вообще, и из американцев тоже никто не убит значит, на Ближнем Востоке. Ну, в общем, абсолютнейший договорняк, да. Я думаю, что Здесь прослеживается рука Лили Путина, Московии, да, которая ни в коем случае не хотела уничтожения лидера Ирана, да, и они всегда говорили об одном, только ни в коем случае, чтобы не погиб, погиб ХМИИ. Но, дорогие друзья, звезды к нему неблагоприятно расположены и в конечном итоге его все равно замочат. Так что ждем в ближайшее время, чтобы эта тварь тоже подохла. Так, але ж у нас є ще історія про те, що в уряді США заговорили про імпічмент для Трампа. Чи можливо таке дійсно, що станеться найближчим часом? І хто раптом що може замінити Трампа? А, ну, всі хочуть техномафію, да, тості технофашистів, це Джей Ді Вес, який розглавляє. да туди входять, ще і Ілон Маск, і там і стиль такої, який родом. Его предки из Одессы. Ну, в общем, там-то своя такая PayPal-мафия. А, ну, я думаю, что Дональд Трамп продержится около двух лет на своем посту. А дальше точно он не продержится. Либо его грохнут, убьют. У него, кстати, годовой соляр, который, дорогие друзья, вы можете у меня заказывать. В день рождения у него включился годовой соляр. И получилось так, что он убийственный для него. А его могут грохнуть в феврале, в марте следующего года. Потому что годовой соляр да, у него включился 14 июня и продлится до 14 июня следующего 2026 года. А поэтому ну, уже одно, один мой прогноз сбылся. Я говорил, что Дональда Трампа будут стрелять ему и могут его убить. В общем, все об этом знают, мои подписчики, да, это у меня вот со всех стран мира, вот уже 150 тысяч подписчиков наконец-то случился на моем канале, подписывайтесь на него. И я да, всегда говорил, что Дональд Трамп не досидит 4 года срока там, где он... А он еще пытался, что давайте я пойду еще в президента, еще на следующий срок. Но, скорее всего, и звезды э, так полагают, что нет у него ни единого шанса просидеть больше, чем два с половиной года на своем сроке. И точно, либо если его не убьют, то точно будет импичмент. Угу. Ви не дарма згадали про замах, тому що так само наш пан Малюк заявив, що був замах на Зеленського. Точніше, мав би бути у Польщі. Цей замах вийшло зупинити. Чи є наразі ще небезпека для нашого пана президента? І чи можуть дійсно влаштувати замах? І він буде успішний? Ну, у точно така ж позиція планет, як у Фіделя Кастро Рус. кто не знает, это кормчий кубинской революции, на него было около 80 покушений, и ни одно не удалось. На Зеленского было, по крайней мере, не меньше 12-13 покушений, и пока тоже ни одно не удалось, я вам скажу даже больше. И не удастся вообще от слова совсем. А вам хочу расшифровать, почему Малюк вот, недавно выдвинул вот эти все версии, да, почему он раскрыл всю эту ситуацию, что да. на Зеленского было покушение. И даже на Гордона, и на брата Ермака. Ну, то есть он показывает, ах, вот видите, будет Вендета, будет ответка, кровная месть. Ах, вы на, вы это, значит, на Зеленского хотели покуситься, да? Ну все. Угу. Готовься ли, ли Путин к смерти? Вот, дорогие друзья, сейчас, прямо сейчас разрабатывается паутина 2. Значит, там убийство самых высоких деятелей Российской Федерации и пропагандистов. Я вот вижу, что на волоске от смерти находится Соловьев, пропагандист, как вы все знаете, да, uh -huh. и, значит, Лили Путина должны тоже замочить. Вот. Не случайно Малюкова это вот так огласил, просто это заранее, как бы ты раскрываешь свои карты, показываешь, что месть, она, значит, она великолепна, потому что... Вот, Лили Путин хотел убить Зеленского, а Зеленский вот ему это не простил. Поэтому купил на книжном да, арсенале Киева а, книгу Убить диктатора, да, там, «Убить uh -huh. Тирана, замочить <laughs> в общем его. Вы Поэтому разработана, дорогие друзья, паутина 2, и она будет связана с уничтожением таких людей, типа Патрушева, типа, а, значит, вот этих всех ублюдков, которые на нас нападают. Будем обовязково чекати этих событий, о которых вы говорите, и надеяться на них точно так же. Иран это вот, прямо сейчас решил, вернее, Израиль прямо сейчас в, это, в Иране. Да? То есть были уничтожены все лидеры да, все лидеры, они были просто э, уничтожены конкретным образом. Ми вже То, думали... Потому что Хамени не был уничтожен по одной причине, Дональд Трамп... За нього поручився. Ну я думаю, його все одно. <рес> будемо дивитися, будемо бачити. Ще мене цікавить історія зустрічі між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Тому що всі ми бачили анонс цієї зустрічі. А все ж таки, чи відбудеться вона і що вона може нам дати? Ну во первих Володимир Зеленський тепер в костюмі. Да. Вот уже не притерешься к нему. Да, он реально в четком, конкретном костюме. Да. Правда, черного цвета, все это черное. На френч это не похоже, да, но тем не менее, вот, нужно ручаться, что все у него будет классно. И самое интересное, что подготовка встречи воодушевила Дональда Трампа. Он вообще хочет заканчивать эту войну. Он вообще не хочет никаких 30 дней перемирия. Он вообще в эйфории сейчас. Над ним прям нам наближается это, значит, Нобелевская премия мира. И он не mm -hmm. хочет закрепить ситуацию в Украине. Дональд Трамп сейчас будет добиваться от России, значит, окончания войны, дорогие друзья. А если не захотят, то отключим газ. То есть внедрят очень большие санкции из ада. Там уже 84 человека в Конгрессе ручаются, что они подпишут этот закон. Вот. Поэтому, надо заканчивать. Владимир, заканчувається. <рес> Це точно, абсолютно точно. Ми з вами говорили про обстріли про міста, які можуть постраждати. Проте хочу торкнутися певних об'єктів, зокрема Дніпрогеста та Київська ГЕС. Скажіть, будь ласка, чи під прицілом вони росіян і чи є небезпека для цих об'єктів? Ой, такою супер ні красивий сім. Жінщина плачев із головою. сломанный дуб и дерево. Ну вот да, Россия, наверное, будет пытаться сейчас бить по ним. Будем защищать, значит, сбивать противоракетами. Говорят, что как раз вот эти энергообъекты сейчас очень супер нас защищены патриотами. Будем отбиваться, дорогие друзья. Да, у них есть такая, к сожалению, опасная ситуация, что они могут бить туда. На жаль, зараз є ще розмови про наступ. Наступ, зокрема, на суми, зокрема на Чернігівщину. Чи можуть бути окуповані селища міста в цих областях? Ну я сразу сказав, що наступлення на суми Сарґоса. Всі знають этом на мам каналі Влад здаю тут каналі. канале ще раз повторяю у меня 150 тисяч на таки. Полностью собралось. И я всегда говорил, что сорвется. И как ни сумма они не смогут взять, так и не смогут взять Читайков. Вот, и всегда говорил и Харковчанам, и суинчанам, что лучшее время покупать квартиры именно сейчас. Да, потому uh -huh. что нижних ни вкусных цен уже не будет. Другое дело Купенск. Вот действительно враг может напасть на Купинск, дойти, углубиться в Константиновку. А на Сумском направлении действительно все нормально. И даже недавно мы отбили... Там село Андріївка, велике село, але приємно. Українська армія відбиває свої сили. Так, да, ми повертаємо додому своїх і людей, і область, і тварин, і взагалі все, що у нас є, бо наше українське має бути українським і з українцями з Україною. А у них, навіть є тигр наш партизан в Криму. Да? Він очередною раз зажрав какого-то там... так, так, чувака, який да? перевізли з Херсонської області, по-моєму, Крим кожен раз там партизанит. Він все робить правильно, так би мовити, да, ну, Так, лєв, по-моєму, все-таки цар звірі да? точно, точно. А, мене ще цікавить влада, що буде з газом в Україні цієї осені, чи вистачить нам його на опалювальний сезон, чи не треба за це перейматися? Ой, нам будуть подавати недостаюче кількість газу Європа, в тому числі, буде вона східні там із той же Словакії, Венгрії. Так що, дорогі друзі, з одної сторони вони против нас, а вот когда дело касается бабла, чтобы заработать на нас, конечно, недостающий уровень газа они нам будут переправлять. Ну и вроде бы зима не должна быть холодная, поэтому нам, по крайней мере, на нужды населения будет хватать абсолютно газа, ну а для того, чтобы все-таки будет подниматься экономика, некоторые пропорции газа придется добывать и в Европе, потому что враг очень много уничтожил нашу газовую транспортную систему, особенно на Полтавщине. Mm-hmm. Зрозуміла вас і хочу перейти до такої теми, яка, мабуть, сколихнула багатьох українців, тому що досить відома співачка Слава Камінська з гурту Ні Ангели». вона спочатку повномасштабного вторгнення проживає за кордоном, і от в своїх соцмережах, зокрема в інстаграмі, вона виставила селфі з Януковичем. Звісно, що зараз зрозуміли, що ці фото зроблені через штучний інтелект, але це наштовхує на запитання: а що там вік? Петро Федорович. Чим він займається, де знаходиться, чи допомагає Росії завойовувати Україну? Чи сидить десь там тишком нишком? Ну, раніше він жив під Москвою, а от як тільки почалася війна, його улюблене місце зараз Сочі, по Сочі, у нього там теж з ёлки там какая любимая. Uh -huh. uh -huh. не ялынки, а именно елки. Да, В общем, живет он прекрасно, да, из московской барвихи перебрался под Сочи, поэтому у ну, него вот там все замечательно. Единственное, что он глубоко больной человек, и, скорее всего, недолго ему осталось. И, друзья, очень сильно он пил. он пил после того, как потерял власть, потом бросил пить, Потом родился у него ребенок, другая жена уже э, молодая. Ну и сейчас, говорят, у него все болит, и у него там даже были какие-то инфаркты, инсульты. Ну, сердцем у него всегда было плохо. В общем, я бы так сказал, находится он уже в полуживом состоянии, и я бы так сказал, э, то есть ему там надо было восстанавливать и речь. Ну, в общем, какие-то там инсульты, э, инфаркт. Я думаю, украинцы не засмутятся, раптом что. Да, ну, в отличие, конечно, от этого чувака, который недавно давал интервью и получил там, этот самый, как я, стал профессором или кем. Азаров, премьер-министр Украины, у которого все хорошо состарлось. Ага. Все зрозуміло в мережі, окрім того всього, ще зараз активно ходять чутки про те, що Європа будує укріплення на кордоні з Україною. Невже євросоюз думає, що ми дійсно можемо програти? І чи може Україна програти в цій війні і бути захопленою Росією? Нет, они просто прекрасно знают, что Россия должна этой осенью напасть на балтийские страны, либо это Сувальский коридор. Но вроде бы Кит Келлах приехал в Беларусь и предотвратил нападение именно на Сувальский коридор. То есть через Беларусь все-таки они не пройдут. И тем самым он сейчас, американцы просто убирают все санкции против калия, да, который ⁇ это очень важный материал, который отправляет минеральные вещества. За границу и доллары такие, это такая нефть Белоруссии. Поэтому со стороны, наверное, Белоруссии все-таки не будет нападения на Сулавский коридор. А вот на Эстонию, особенно на Нарву, вот весьма вероятно. И, значит, это может быть Эстония, Латвия, да, Финляндия и даже Норвегия. Хотя именно норвежцы почему-то пока не очень суетятся. Но есть и граница у Российской Федерации в Москве, в Москве области еще есть Норвегией. Поэтому они прекрасно знают, что после того, как будет, например, примирение, замирение, ничего не удастся Федерации на украинском фронте, а я вам говорю, что будет сорвано их наступление, а то они попробуют именно после сентября месяца, где-то сентябрь-октябрь, напасть на балтийские страны и проверить, работает ли НАТО, будет ли их защищать. Ну и под угрозой, конечно, прежде всего, Эстония. Зрозуміла вас. Дякую вам, Влада, за цю розмову і за відповіді на мої питання. Друзі, ми сильно чекаємо від вас. Вподобає коментарів під випуском. Не соромтеся, пишіть свої запитання до Влада, будемо їх розбирати і розглядати в наступних випусках. Обов'язково підпишіться на наш канал, на канал Влада. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Дуже багато цікавого попереду. І звісно, що бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Побачимось.